Ніця лайка і у нас продовжується опера на честь цього чарівного дня. Отже, сьогодні ми будемо співати про стимпанк скульптури зі старих годинників. А том поговоримо, як ізначально ще довжна була називатися операційна система Windows. Девайс, який допоможе нарешті усім нам виспатися. ОС Windows, операційна система зовсім скоро буде а, вшановуватися та святкувати 30 років свого існування на цій планеті. хай-тек. Да. Отже, цікаво, що операційна система спочатку пла, повинна була вийти з цікавою назвою а саме інтерфейс-менеджер, але в результаті вийшло, що все ж таки треба називати її Windows, тому що це буде найкраще відображати її, е, е, її зовнішній вигляд. По суті, насправді, це намного красивіше, ніж лінф. интерфейс-менеджер. На самом деле, вы знаете, что о появлении Windows было известно уже в 1983 году, но все же два года было изнурительно потрачено на доработку проекта. Отже, Microsoft выпускает Windows 1.0 в 1985 году. Запомните эту дату и не забудьте ее Не откладывайте на завтра т.е. что можно надеяться уже сегодня. Крутые идеи, фантастические гаджеты и секреты успешных людей. Все это прямо сейчас у стартап-шоу Que foi falei tremó, dá é Maldim. всегда, когда человек сталкивается с некой проблемой, он пытается ее, естественно, искоренить и решить. После того, так, как он ее психолог. успешно решает, он понимает, что на это можно еще и неплохо подзаработать. Именно так и сделал Грандиозно. разработчик девайса Снус, который часто сталкивался с тем, что не может заснуть из-за шумных соседей. Номера, так, они постоянно там голосовали, они постоянно там занимались невидомо чем, они постоянно там гиркались, и в результате он решил, что нужно поставить какую-то музычку, как будет его отвлекать, и при этом его усыплять такой вот, он ставил всю музыку, подбирал разные там фончики природы, так и інше, иншее услекались зайчики в собачек ж там мяччики и еще ничего не сработало. нафаки завожала ему спать и тоді один решил что единственное, что может его врет это белый шум магия это або ж больше не працюючи что вы можете почувствовать этот белый шум то есть такая вата эфире, можно сказать да вот как раз и миниатюрное устройство которое генерирует этот белый шум мы только что его увидели он похож на самом деле на некий вентилятор имеет под поддон... Подобные даже шумы шум вот но тем не менее проект собрал уже намного больше необходимых 100 тысяч долларов на кикстартере а цена спаты. этого маленького маленькой пимпочки 59 баксов я хочу тебе рассказать Давай. о некой стимпанк культуре. Знаешь, что сейчас есть девушка, которая создает очень креативные, крутые штуки э, с помощью э, часов старых, причем э, девушку-художницу э, зовут э, Сюзан Беатрис, и о! она из деталей старых ненужных часов создает реально крутые аксессуары. Посмотри, какой корольчоночек! А вот еще и картина. А вот и мышонок. Он кушает мышонка по-второму. О, маленький конёк! Смотрите. Да. Это yes. очень хороший подход к ресайклингу искусства, ведь все эти частички, они уже совершенно недееспособны, а значит, их нужно относить на мусорку. Но девушка все же соображает. Ж, всех. Мастерство, это мастерство. И да. можно, знаете, с металла, металлобрухту, сделать такие суперречи. Давайте прогадаем, что сегодня в пятницу отбывалось, кроме того, Божьей Вилли, это Крэйзи эфиром. Вот же была Крэйзи Лайка, Крэйзи Саня, а также Дмитро Сливный, из основных проекта Догвиль. У каждого животного есть свой любимый Запах. Мы все знаем про котов, мяту, валерьяну. Mm. Кстати, вот верблюды, например, любят запах табака. Вот так wow. вот, да. А львы, например, любят запах духов женских. А собаки wow. любят запах аниса. А еще я, как всегда, конечно же, стучалась в голову нашим артистам и звездам и задавала странный вопрос. Сегодня меня интересовало, что такое драмой. И они мне отвечали на это странные вещи. Камеді, Наверное, навірно Драм, как удар, драма і И -и ді драмеді горе з драм машиною. <пух> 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 Всі такі огорчені плачуть. <пух> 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 коли э, дівчина доживає до того періоду, коли до неї починають клеїтися, мальчики намного моложе. Оце дівчинки повне драмоці. П'ятниця створена для того, щоб ви могли відпочити, для того, щоб потім з часом подивитися подивитися ден з парадки 1 на Так, ну а ще лайка нарешті може відпочити. Нарешті вона може заспокоїтися, війти у потрібний стан і сказати, що Бай! Бай.